Як живуть українці у звільнених від проросійських бойовиків містах? Чого хочуть і чого бояться? Як жити далі після окупації? Про що говорять жителі звільненого слов'янська далі у програмі? Кому війна, а кому мать родна? Слов'янськ став першим великим містом, яке українські силовики визволили від окупації терористичних банд. Впродовж трьох місяців бойовики тероризували місцевих мешканців в місті, яке стало епіцентром антиукраїнської діяльності. Жителі Слов'янська розповідають, як все починалось. Ми побачили по телевізору, що прийшли чоловік 15 в цих своїх, як вони називають Балаклав. балаклавах. И все, и пришли сразу в этот в милицию. Городил. Городил. И тут их встречает мэр наша и принимает. Ой, это наши мальчики, давайте чайок им, давайте то несите покушать, все это. И она перед ними там выпрыгивала. И по ее указанию милиция сдала городил. Она как мэр наш. А потом она опомнилась уже назад. Реально? А куда уже назад? Я, я думаю, и что она сок. не опомнилась. Это были какие-то... Панамариува объявил себя мэром. Все нормальные люди были в шоке. Как это, я не знаю, такой человек с криминальным прошлым, и вдруг он еще и наш, наш ⁇ мир еще, еще и наркоман. Ага. Ужас, это и когда начали организовываться вот эти вот э, блокпосты, там их э, баррикады, там стояли одни наркоманы, алкоголики. Этих бабушек, мы знаем, которые сидят под забором, пьяные, они бросались на БТРы, не давали БТРам нашим пройти. Это был ужас какой-то. И вообще сразу общество разделилось на две части. Одна часть ждала украинских солдатов, вот как мать ждет, как ребенок ждет свою мать, как земля ждет дождика. Понимаете, не хватает. И так мы ждали этих ребят, а другие, конечно, радовались, когда случалось что-то. Вот когда первый самолет. первые сбили второй. 2 Мы, мы мая. плакали, а рядом с нами гульбу устроили такую, что радовались, кричали все, и сепаратисты там вот эти собирались все. Так какие сепаратисты, террористы настоящие. С этими минометами возились, с этой ноной. Мы сами видели, как они устанавливали минометы на перекрестке улиц и стреляли по городу. Стреляли Рядом по с нами городу. во двор три мины попало. Там разрушили дома, вообще воронки такие на огороде. А в близлежащих домах везде стекла повылетали. Ну, в общем, ужас был, конечно. Боялись, спрятались по грибах. Однажды я вот сидела, и тут начался вот этот же обстрел их минометный. Если бы я секунду не ушла с того места, где я сидела, голова бы моя отлетела. Просто в окно, и все высыпалось. В общем, ужас. Меня больше всего поражают педагоги, которые призваны сеять разумное, доброе, вечное, воспитывать патриотизм у детей, любовь к родине. Они выскочили на площадь и встречали этих, я не знаю, пришельцев. Я их иначе не могу назвать. Они лица скрытые, все с этими автоматами, ходят везде, устанавливают свои порядки. Кому это надо? Вообще, я считаю, что... Россия... Нам, нам это трудно понять. Да, нам трудно понять, потому что мы всегда старались... Ну, мы, и жда своим детям, мы, же, и мы ждали детям наших мальчиков, я не знаю, мы, мы ждали, когда это. Когда... Самое страшное было в начале, когда мы не знали, оставят нас или Украина, Брод, ну как, не захотят нас таких вот, ну, ну таких вот, как мы есть, как как вот, как вот рассказывает, понимаете, вот это самое было страшное. Когда мы поняли, что нас не оставят, знаете, чего мы боялись? Мы не боялись, что нас будут бомбить, мы боялись, что нас не будут бомбить. Поверите? Вот я вам говорю то, что я чувствовала на своей шкуре. Мне было все равно на тот момент. И, так, и таких, как я, я не одна такая. У меня все мои, с кем я общаюсь, ну там пара человек, они уже не мои, не друзья, не знакомые, я их вообще больше не знаю. А мои все знакомые. С мозгами люди. Они все, вот так все говорили. Понимаете? Так что мы наших мальчиков. ждали, ждалі, і ми не хотімо, щоб ані у ходіли. Ми хашна прекрасна появим, що домою хочеться. Ми хотімо, щоб це все закончилось. Ми не хотімо, щоб мані сюди уходили. ходілі. Втім, жителі міста, яке стало символом боротьби українців за волю від проросійських найманців та сепаратистських настроїв, розповідають до збройного захоплення бойовики готувались давно, і всі тут знають тих, хто фінансував їхню діяльність та допомагав. Начиналось это задолго да. до захвата. И вот этот, вот это могу... зимой собирали коммунисты, эти, наши, наш Хмелевой, наша Ларина, которая в моей школе была заучем. Понимаете? Она мне рассказывала, что курить некрасиво и нехорошо в школе. А потом я вот такое вот вижу, как она с Пономаревым чуть ли не под руку стоит на 9 мая на так называемом митинге. І да, от ці говорять все бар'єри, язикової його нету. Мені, наприклад, однаково, якою мовою розмовляти, чи російською, чи українською. До мене звертається українська мова, я відповідаю українською, До мене звертається російська, я відповідаю російською. Всі ми вчили українську мову, всі родились і живемо на Україні. І мені ну, дуже дуже не подобається, що це розділяють. ты на такой такой мове говоришь ты такой говоришь, та да яка разница. Мы родились на Украине, да? Мы воспитывались, мы получили здесь образование, мы здесь работали. Ну в силу обстоятельств, что у нас регион такой, все говорят на русском языке, и мы поэтому говорим на русском языке. Но это ж не умаляет наше достоинство, мы все равно украинцы, украинцы. І дуже боляче було дивитись, а як ні, зривають це. флаги, палять їх і сппилювали балгаркою тризуб зі Я, Я цього ніколи не забуду. Свої слова про підтримку українських силовиків жінки підкріплюють діями, допомагаючи нашим військовим у приготуванні їжі. Жінки кажуть, хочуть, хоч трішечки полегшити побут силовикам, які звільнили їхні вулиці від вбивць із власівськими стрічками. Ми вирішили напіч пірашків хлопцям, зробили багато фарша, замісили тісто, і зараз будемо жарити. От полдвинадцятого вже тесто буде готове, і ми почнемо жарити пірашки. Мы понимаем, они оторваны от своей семьи, от мамы, от жены, от всех. Им хочется домашнего чего-нибудь. Как будто частицу им домашнего тепла. Пирожков. Мы ребят наших всех любим, они же наши сыновья и внуки есть. Но такие молоденькие стоят, ну во внуки годятся уже. Смотришь на них, какие молодцы. Это надо бросить семью, бросить свою. Там родну землю, хату свою, і прийти и нас освобождать. Чужих людей, по суті. Ми дані это будем Ми сюди будемо цінити. Ми їх так ждали. Ждали, ми їх, не знаю, як ждали. На запитання, чи є хтось із їхніх знайомих у армії, Нацгвардії чи територіальних батальйонах, жінки розповідають про таких людей знають, але близько не знайомі. Добрих, знайомих немає таких. Є, ну там якісь, ми знаємо їх просто, але ми з ними не спілкуємося, так, щоб ну, дружили. Там, это. Таких у нас немає. У мене нові знайомі є вже в друзях. Ну Нові це вже да. не, не в що. К сожалению, всі, всі, не всі наші друзі, всі підтримують Україну, і всі підтримують наших солдатів, і всі підтримують владу. Страху спочатку люди боялись, що їх кинуть напризволяще один на один із озброєними терористами. А тепер хвилюються, що лишаться самі у звільнених містах, де так само живуть і досі здають українських патріотів прихильники проросійського режиму. Карати однозначно карати потрібно. Я ща не їх гражданство. Та е Це саме маленьке наказання, яке можна для них придумати. І пусть вони йдуть куди, вони хочуть йти. Як каже мій чоловік і всіх треба зібрати і під конвоєм за кусок хліба, щоб вони пахали і відновлювали те, що вони порозбивали все. Крім антитерористичної операції у влади України, з'явилась ще одна турбота. Керівництво держави зараз складає плани стосовно відбудови звільнених міст. Адже після численних бомбардувань терористів у багатьох українців сходу просто немає житла. Просто людям жити негде, от якщо жильо. Вот реально людям не жить. Если не найдется им какое-то ну, нормальное жилье, тогда я думаю, что, конечно, страшновато. Зачем сейчас столько сил на это тратить, если потом, не дай бог. А вообще, вот у нас у нас Аня очень хороший организатор. Она организовала субботники. И сейчас люди выходят и приводят в порядок наш город, чтобы он стал еще лучше, чем был. Молодец, она организовала на площади, выступила, организовала. И люди идут с удовольствием и работают. И нам кажется, что в первую очередь нам надо вот восстановить юбилейный наш город, потому что многие люди страдают. Вот раньше ездили к нам, и спинальники лечились, и все. А сейчас же все это закрыто. Надо его восстанавливать в первую очередь. И вот э, просьба всем сотрудникам, которые работали на курорте, выйти, выйти и помочь. Конечно, э, городские там власти стекла пусть вставляют, пусть это, ну а нав... По наводить порядок. Могут же просто люди. Пусть берут с собой инвентарь, веники, тряпки, ведра и все, и тяпки, там, что у кого есть. И пусть наводят порядок. этот курорт необходимо восстановить, потому что прежде всего здесь лечились, проходили лечение спинальники. Здесь очень сильный реабилитационный центр, люди после инфаркта, после инсульта. Здесь очень высококвалифицированные врачи. И люди вот, приезжали почти каждый год. А что значит приезжать, да, постоянно на одно и то же место? Это говорит о том, что результаты у людей, люди поднимались, поднимались с колясок, которые не ходячие люди были очень много результатов, которые и люди едут со всех стран, вы понимаете? И здесь люди я встречала из Австралии, из Израиля, да. Поэтому этот курорт необходим прежде всего для, для здоровья людей. Это в первую очередь нужно. И в то же время это, как бы, понимаете, это рабочие места. Это рабочие места. Если на данный момент нужно восстанавливать заводы, то есть это затраты очень большие, то здесь я считаю, что минимально, как бы благодаря тому, что люди откликнутся и приведут курорт в порядок, и заработает курорт, заработает структура, то, естественно, это будет очень большая помощь городу. Поэтому, если я как бы обращаюсь к жителям города, пожалуйста, откликнитесь, и объявление будет висеть возле исполкома. Когда будут проводиться субботники на курорте? Пожалуйста, приходите, приходите, приносите инструменты, у кого что есть. Пожалуйста, приходите. Однако жители звільнених мест не сидят, склавши руки, а намагаются самостоятельно заниматься благоустроєм. Гарною традицией стали субботники, которые организовывают активисты. Да, субботники были. Субботники были в центре города. Мы проводили, потому что мы проводили субботник как бы в центр города. Это лицо наше, и мы проводили. Были детки, приходили дети, очень нам помогали. Да, бабушки, бабушки вообще, там, приходили. Спареньки. Ну, я же говорю, что люди. Я очень благодарна людям, что они откликаются. Это, понимаете, это говорит о том, что они любят наш город. Они любят наш город и хотят, чтобы он действительно э, ну, стал в русло, в русло, в нормальное русло жизни, в которой мы жили. Восстановить это все и жить, жить просто счастливо, радоваться тому, что небо чистое, земля у нас, э, как бы можно спокойно походить по этой земле и не бояться, что где-то мина, где-то что-то. То есть восстановить снова мир, тот, который был на нашей земле. И мы очень рады и приглашаем, когда мы все это восстановим, мы приглашаем всех, всех, всех. Пожалуйста. Приїжджайте в наш санаторій в наш слав'янський курорт. Новинам російського телебачення, яке пропагує підтримку терористичних угруповань, люди не вірять. Жительки Слов'янська зі сміхом розповідають, що розіп'ятого хлопчика у місті не бачили. Не бачили ви знаєте, це їх як би їх політика. Їх їм потрібно говорити. И я считаю, что очень глупо верить, потому что когда читаешь в соцсетях и пишут или и звонят, вот, и говорят: у вас же там, у вас же там, то случилось, то случилось, да ничего у нас не случилось. У нас ничего не случилось, не было никаких распятых мальчиков, не было не мы э людей, не пьем мы кровь. На Украине. Да, говорили, что украинская армия э, вошла в украинское... Не вырезаем органы, не продаем людей на органы, с трупов собираем. Украинская... Я вам серьезно говорю, украинская люди армия... такое говорят. Да. Я говорю, вы понимаете, что это нереально. Этот орган живет какое-то очень маленькое количество времени. Его невозможно вот так вот быстро раз и продать. Вы понимаете, что вы говорите? Поговорите с любым врачом, хотя бы мало-мальски медицину знающим эта информация российских каналов вообще не соответствует действительности. Но есть люди, которые слепо верят, однослушаются и потом передают всякую ерунду. Вот, например, говорили, что войдут украинские войска, будут гранатами забрасывать по там, все это, где люди сидят. Это ж чушь какая-то. Мальчики вошли, вообще ни выстрелов, ничего, спокойно. Ни один дом никто не разрушил из них. Все это сепар... работа сепаратистов. Они стреляли с миноветов, возились с этой ноной. Ну, я считаю, что не следует верить вот этим всяким дезам российским. Ну, если сами они признавались, корреспонденты, что они получают за эту дезу очень большие деньги. Так о чем там говорить тогда? Конечно, нужно отключить. У нас своих украинских каналов достаточно. Вот отремонтируют нам телебашню, мы будем смотреть свои украинские каналы. Мы никогда Россию не включали. И жили прекрасно. Смотрели свой пятый канал, ТРК Украина. Интер смотрели, ICTV, ну, много каналов, СТБ. Все нормально. Нам достаточно этих каналов. Патріоти Слов'янська називають українських силовиків визволителями. Сіба э, українським робятам, які з запада. которые, ну, с, как бы со всей, Киева, Украины, Житомира, со, всей со всей Украины, со всей Украины, ребята, Петро, Петровск, приехали. Я же говорю, все? что вот Мы они стоят э, свои, я же говорю, что они стоят своей своей грудью, они защищают, они рискуют своей жизнью для того, чтобы освободить наш город и не чтобы, только наш город. Ну, не только. Но я же говорю, что земли, которые захвачены э, террористами, поэтому огромнейший низкий им поклон от всех матерей, от всех детей, от я думаю, что от всех, от всех, я же говорю, что людей, которые за Украину, за нашу землю. Это наша земля. И мы должны жить на этой земле. И никто у нас ее не, не, не имеет права забрать. Это наш дом. Украина – это наш дом. А в дом, вы понимаете, что чужой не должен войти. Так вы, вы все герои. Вы пришли защищать нас, бросив свой дом свою семью. Все. Вы как один герой. Мы вам поклоняемся очень-очень низко. Ребята, мы вас любим, и мы всегда за вас. Я в первую очередь тоже очень благодарна. Я хочу поблагодарить. Спасибо вам всем большое. Нет слов. И главное, чтобы вы вернулись все домой. Все, все по своим все домам и все горищи. мы жили как мы жили раньше нет так как раньше мы уже жить не будем и это хорошо что мы так раньше жить не будем вы понимаете что все ценности перевернулись все ценности которые для нас какие-то у нас были они все абсолютно не, это не то было совершенно когда мы жили не задумывались над тем что может быть мальчики оставайтесь все живыми здоровыми храни вас господь